Вы священник на селе, Да, но вы чистый казах. абсолютно, да. Чемкенский казах. Я недостаточно сильно владею казахским языком. Владею, конечно, но на бытовом уровне. Бабушка у меня была апа. Были ли вы мусульманином? Я не боюсь этого вопроса. При крещении мы не теряем свою национальность. Каким вы видите будущее православия в Казахстане? Сохрани Господь и нашу страну от междоусобной розни. Очень часто люди не выбирают выражения, там пишут очень оскорбительные вещи. Ну, это их право выбора. Как говорится, собака лает, караван идет. Отец Марк, добрый день. Очень приятно. Вы священник на селе. Да, я сельский священник. Наш приход открыт, уже 5 лет существует. Мы здесь ведем богослужение в этом храме. Как обстоят дела с православием на селе? Слава Богу, мы в этом направлении после открытия прихода двигаемся. Помимо богослужений мы еще участвуем в общественных собраниях. Вот так, например, в Орентаймском районе, когда идут те или иные мероприятия с участием священника, нас, православие, католицизма и мусульманства, мы обычно принимаем участие в этих общественных мероприятиях. В нашем селе тоже жизнь православная идет, и число прихожан, число русских здесь составляет порядка 200, 300, 400 человек. Ну, много приезжает, многие уезжают, но в любом случае на крещение, когда мы раздавали воду, у нас тут число превысило 100 человек на раздачу воды. Вот именно в этом храме. Вот вы говорите, русские, это обязательно, да, что… Украинцы, русские, да. Вот не так давно я совершал отпевание рабожий Геннадий. Он сам по происхождению азербайджанец. Но он крестился, и мы совершили отпевание от нашего храма здесь, неподалеку, на дому совершено отпевание. Национальность не имеет значения. Главное, что человек крестился, является православным человеком. Ну вот ваша деятельность отличается от священников городских, например? И чем? Ну да, я был городским священником, безусловно. Вот, это тема отдельного разговора. Служил в Астане, служил в Караганде. И сейчас Божьим промыслом назначен, помимо этого храма, у меня есть еще попечение другой храм, строящийся, и несколько других приходов. Конечно, отличаются. Я считаю, что мы, сельские священники, гораздо более ближе к семьям, к прихожанам, которых мы можем видеть каждый день. Ну, городские пришел на службу, посмотрел, познакомился, а мы, помимо того, что принимаем участие вместе с нашими прихожанами, мы, конечно, живем ихними чаяниями, бедами, и в том числе такие экстремальные действия, как причастие перед смертью. Все это мы совершаем на селе в гораздо более тесной обстановке, нежели вот я служил в городе. Да. Наш поселок связан с земледелием. Вот, это бывший поселок, он был одним из крупнейших поселков, сел, будем говорить, здесь было производство крупного рогатого скота. И достаточно много полей осталось в наследие тем преемникам Новомарковского комплекса. Вот. И, безусловно, священник, сельский священник часто выезжает на поля. Вот мне за сезон я выезжаю до 5 раз. Это перед началом сева, вот, на несколько полей, потом в середине сева и перед началом уборки. Мы обычно совершаем молебен на полях, освещаем, и по завершении уборки мы совершаем благодарственный молебен либо и здесь в храме, либо на полях, либо еще в каком-то месте. В общем-то, в этом плане, да, мы тесно сотрудничаем с земледельцами. Обращаются, значит. Безусловно. А вот если взять, допустим, людей, верующих в городе и на селе, как вот есть разница, как с духовностью обстоят дела? Вот, более божественные, может быть? Да, конечно. Конечно, сельчане нет. Безусловно, в городе тоже есть православные люди, тоже молятся, совершенно верно, да. Но наши сельчане, они не только ближе к земле, но проще и ближе к Богу. И вот из опыта исповедания моего вот, городских прихожан и сельских прихожан, то сельчане, они более чисты в духовном плане, гораздо более чище, чем вот я сам бывший городской житель. Вот. Одним словом, у них нет тех грехов, которые успевают, к сожалению, взять на себя городские жители. Они более в квартирах предоставлены себе, у них какие-то вот самокопания, там что-то. А то сельские жители, они вот, ну,
Ну, представляете, быт. Корова, скотина, куры, гуси, печка топить. Я сам сейчас сельский житель. Вот, то у меня нет времени предаваться унынием. Я вот даже нет, простите, времени посмотреть телевизор. Я тоже куры, тоже, будем говорить, собака, уголь, печка, дом, стройка и так далее, и так далее. Ну, то есть более открытые люди, да, наверное? И не только открытые, более занятые. И вот, кстати, надо сказать, что, безусловно, без Бога не до порога. Вот. Когда мы начали богослужение, они говорили, а как вот? Я говорю, ну, кропите скотину. А вот скотина заболела. Я, ну, кропите, это же это для вас делается. Они говорят, разве можно кропить скотину? Ну, почему нет? Скажите, почему крещенского дома мы не можем кропить скотину, не можем кропить хлеб, в конце концов? Вот то же самое я, когда выезжал на поля, я освещаю комбайны, как транспортное средство. Мне говорят, батюшка, а почему мы должны комбайны? Я говорю, не приди Господь, тебя в ремни затянет в эти старые комбайны в основном у наших фермеров православных. И они, ну да, мы согласны. А так для них это было удивительно, конечно. Есть ли сегодня какие-то проблемные вопросы, которые требуют какой-то помощи, Да, конечно, решения? конечно, да. Вот посмотрите на храм, оно кажется убогость, да, вот, но один храм улучшил свой иконостас, и свой иконостас отдал нам. Он лежит уже 2-й год, вот там лежит, его надо поставить, и как-то вот не могу, у меня прихожанка в основном женщины, летом страда, а зимой холодно, да, вот, но в любом случае мы с ребятами договорились, что соберемся и поставим и иконостас, тот, который у нас уже лежит готовый, вот, и еще у нас заготовлены тут ограда, заготовлены ворота, мы их тоже собираемся поставить, но я знаю, что соберемся, поставим. Я один не сделаю, надо человек 5-10 собраться, подъемный кран привлечь, бетонные работы. Вот. И я думаю, что все-таки мы это поставим. На условном попечении отца Марка есть вот этот полуразрушенный храм. Он имеет богатую историю и таит в себе немало интересных фактов. Сегодня некоторые верующие считают церковь местом магической силы. Среди православных ходит такое поверье, что здесь какое-то необычное место энергетическое. Да, место намолено, это место намолено. Мало того, вот местные жители отвечают, после того, как этот храм был разрушен, с того года начались непонятные явления. То есть тут стали молнии, убивало всех животных. Посмотрите, тут мало животных. Обратите внимание, раньше животных, вот до разрушения храма, животных было прямо вот стадами ходили. Сейчас вот были молнии, вот, потом непонятное атмосферное явление, потому что небо вот так ходило, облака ходили кругами, и тут были плохие урожаи. То же самое, была как бы засуха именно в этом районе. Храм построен во времена царствования Николая II. Церковь находится в заброшенном поселке Нецветаево-Еленина. Его, кстати, уже не существует на карте Казахстана. Несмотря на это, здесь часто бывают прихожане, хотя тут давно нет колокольни и крыши. Ваше желание, вот вы бы хотели восстановить этот храм и служить здесь? Ну, а для кого служить? Ведь церковь существует, это епископ, священники и прихожане. Тут нет прихожан. А создавать скит, владыка сказал, это в наше время просто невозможно. Тут начнется распутиться, сюда не проедешь. То же самое зимой, тоже зимой, а опять же, ну, поставим двери, поставим окна, сделаем все, перекроем. Ну, придут все. Но насчет переноса вопрос не стоит. Это храм, я когда задал вопрос акиму Ремтавского района, вот, то он ответил отказом, что если признавать историческое, он должен быть готовым и так далее, и так далее. Ну, Видно, что здесь зверствовали вандалы. Они пытались вырвать решетки с окон и воровать кирпич. Но он настолько прочный, что не поддается разрушению десятилетиями. Стройматериал уникален. здание кирпичное, этот кирпич был выработан здесь неподалеку, где-то. Вот. Из России привезли древесный уголь, построили печи, и бригада артельщиков сделала этот кирпич и построила этот прекрасный храм. Как мы с вами видим, составляющий цемент – это известковый цемент, он до сих пор жив, вот, с добавлением
молока, яиц, и вот черные точки тут это древесный уголь, то есть совершенно абсолютно пластичная кладка, которая со временем, она не только цемент имеет свойство разрушаться со временем, а известковая кладка, она наоборот крепчает. Церквей у нас достаточно? Конечно, я чувствую, что церквей, безусловно, мало. Судя по тому количеству умерших, которые умирают православных христиан, без напутствия святыми Христовыми тайнами, то, безусловно, мало. Вы правы здесь, да, конечно. А вообще вот церкви сегодня как живут в плане там, финансирования? Это, понятно, средства прихожан, но как эти деньги, как бы всегда ли хватает, грубо говоря, на то, чтобы содержать церковь? Ну, для сельского священника, конечно, первая черта – это бедность. Бедность, да. Я не скажу, что вопиющая бедность. Но в любом случае это не то, что испытание, это нормальное состояние, когда, допустим, вот я, чтобы отопиться, закупить уголь, я ходил по благодетелям, просил, говорю, ну помогите мне углем, обычно не отказывают. И я в случае покупки угля, допустим, 10 тонн, я всем шлю фото. Вот я купил уголь, все, спасибо, или ремонт автомобиля. Понятное дело, ремонт всегда дорогие, с моей скромной зарплатой. Мне тоже помогает благодетель, я обращаюсь напрямую. В случае вот таких вот больших трат, безусловно, помогает. Ну, у вас официально зарплата есть, да, у священников? Ну да, официально есть, номинально есть, да. Ну, это немного, небольшая сумма. Ну, конечно, немного. Конечно, много. С учетом того, что я достаточное время провожу за рулем автомобиля, вот, то, понятное дело, вот, большая сумма денег уходит на поддержание его состояния, на заправку. Ну, слава Богу, жаловаться не на что. Мы без хлеба, без масла, хлеба, масла не сидим. Ну, насколько я знаю, чуть свыше 100 тысяч, да, просто для... Ну, где-то так, в этом секрета нет, да, с учетом вычетов, мы платим налоги так же, как и все, ну, где-то порядка, конечно, меньше 100. Хотелось бы побольше, но сколько Бог даст. Отец Марк, расскажите о себе, о своем детстве, отрочестве, когда в храм вообще впервые пришли, как это было? Ну, в общем-то, я как советский человек, вот, сын, ну, в то время у нас образовалась нация советские люди. Я себя отношусь к советским людям. Вот, мой папа летчик, и я всю жизнь хотел летчиком быть, понятное дело. После смерти отца мы переехали в Алма-Ату, вот, где я родился, занимался спортом, готовился быть летчиком. Ну, летчиком не получилось, видите, у меня очки, занятия спортом, интенсивные нагрузки, они вот, к сожалению, отразились на очках. Я поступил в политехнический институт, закончил с отличием, вот, как сам институт, так и военную кафедру, тоже с отличием. Вот, и 10 лет был инженером, такой институт у нас есть, СИСовый институт, Казгидропроект, там достиг должности главного инженера подразделения, принимал участие в большом строительстве, то есть у меня был допуск высшей категории строительства. Вот он, не хочу сказать, что это пожизненно, но опыт остался. Вот. Потом, после того, как наш институт, к сожалению, не выдержал рыночных отношений, долгое время я работал то там, потом стал компьютерщиком. Вот, там тоже достиг определенных высот, был приглашен известной германо-американской компанией на работу в качестве программиста. Вот, уже собрался ехать, и тут произошла замечательная встреча с владыкой Алексеем Кутеповым Тульским, который спросил меня: ты же инженер-строитель? Я говорю: да, высшей категории. Он: давай в основном, будешь храм строить. Это произошло более чем 20 лет назад, и вот с тех пор я, слава Богу, для церкви строю храм. У меня был выбор: либо ехать, стать богатым человеком за границей, либо остаться здесь. Вот. У казахов есть пословица такая хорошая, что лучше быть пылью на родине, чем султаном там. Поэтому мы избрали стезю после такого весьма обеспеченного программера. Вот. Мы всей семьей стали скромными священниками. Угу. Всей семьей? У вас вся семья верующая, глубоко верующая? Да, безусловно. Но при этом вы по национальности казах? Да. Я чемкенский казах, помимо того, что... Ну, вы чистый казах? Абсолютно, да.
Я почему спрашивала, как вы пришли в веру? Были ли вы мусульманином до этого? Вот интересно. Я повторюсь, мы были советские люди. Советские люди — это, ну, к сожалению, нет той страны. И как они говорят нам, что советских людей тоже нет. Нет, я считаю, что это неправильно. Мы, советские люди, остались. Вот. И та формация людей, государственно образующая, как не только русские, но мы были в тесном. Я когда работал в гидропроекте, и мы собирались со всех подразделений Советского Союза. Это была единая нация именно советских людей. У нас было много друзей от грузинского, армянского, азербайджанского отделения, украинского, ташкентского отделения, с российских отделений. Вот мы были одной семьей. Эта семья была разрушена, но наши связи все равно остались. Я вот часто встречала, кстати, казахов православных, но почему-то они всегда как-то обходят этот вопрос стороной, как бы стесняются или боятся об этом вслух говорить. Как вы думаете, почему? Вот вы сказали, как бы. Интересная тема, но я не боюсь этого вопроса. В общем-то, не ухожу от этой темы. Безусловно, вот при крещении мы не теряем свою национальность. Национальные особенности остаются у всех. Вот, допустим, пример святителя Николая Японского, он такой крайний пример, но я думаю, здесь стоит привести. Он находился там как архиепископ японский. И это было во время русско-японской войны. Конечно, за ним следили. Вот, и когда к нему приходили и говорили, что нам делать, мы находимся Япония в состоянии войны с Россией, что нам делать, как нам молиться? Он сказал: молитесь о победе Японии. Представляете, русский православный священник говорит: молитесь о победе вашей страны над своей страной. Вот. И в этом была высокая гражданственность. Но в знак того, чтобы не молиться, была составлена специальная молитва о победе Японии. Он сам составил эту молитву. Вот. И, безусловно, священники и прихожане, японцы, молились об этом, о победе. Владыка, выражая свою любовь к России, он не совершал богослужений во время русско-японской войны. Вот. Но это крайний пример. Здесь то же самое. Вот. Мы не теряем своей национальности, тех или иных отличительных особенностей каждой нации, вот. Но мы остаемся в православии. Ну, вот с точки зрения православия, наверное, это будет неправильно, да, скрывать свою веру. Я вот об этом. Вот почему люди пытаются это. Ну, понятно, что некоторые боятся осуждения, да, какого-то там, ну, в силу большинства, да, например, у нас в Казахстане. Ну вот это правильно с точки зрения православия, скрывать это или не говорить? Ну, насколько я знаю, есть моменты, конечно, да, когда женщина крестится, но рано или поздно это будет известно. Да, у нас есть печальные примеры, когда, в общем-то, ну не в нашем государстве, женщины, которые крестились, и когда узнавали, что они крещеные, вот, они подвергались преследованию. Вот, я знаю одну семью, смешанный брак, он уйгур, она казашка, им пришлось уехать из-за преследований. Сейчас они живут в России, мы, в общем-то, так поддерживаем отношения с ними. Вот, и действительно они подвергались преследованиям, да, здесь. После того, как их родня узнала, что они приняли православие, они, в общем-то, так. Вот, но сейчас нет. Сейчас я думаю, что эти пережитки уже в прошлом. Вот, и в наше время люди, которые, будем говорить, не русские люди, которые крестятся, неважно, это казах. Вот у меня есть один православный христианин, вот, он кавказской национальности. Я его крестил, он пришел сам, добровольно. Он женился, венчался, и у них растут славные православные дети, которые рождены в этом венчанном браке. Каким вы видите будущее православия в Казахстане? Сложный вопрос. Я все-таки думаю, что всемилостивый Бог сохранит нашу страну, наш Казахстан, вот, от тех или иных потрясений межнациональных. Кстати, в нашей молитве, которую мы читаем здесь в храме на каждой службе, мы читаем: «Сохрани, Господь, и нашу страну от междоусобной розни».
безусловно, и по молитвам митрополита Александра, по молитвам епископа Серпиона, нас, священников, я думаю, что Господь нас сохранит. Я думаю, что все-таки мы будем жить в мире, вот, в нашем многоконфессиональном, мультирелигиозном государстве. Посмотрите у нас. Когда-то в прессе муссировался такой вопрос о проповедях на казахском языке. Если вы помните, как это было. Вот тогда этот вопрос как-то остановился, был какой-то там шумиха даже по поводу этого. Вообще сейчас есть это, практикуется или вопрос опустили? Ну, есть примеры, да. Ко мне обращались с телеканала, я не помню, и просили организовать, принимать участие в передаче на казахском языке. Я недостаточно сильно владею казахским языком. Владею, конечно, но на бытовом уровне. То, что у меня осталось с детства. Вот, я, как напомню, воспитывался в Шымкенте. Бабушка у меня была, апа, с глубокого села Чолакургана. Вот, недостаточно. Помимо того, есть определенные моменты такие, которые, я думаю, вправе здесь затронуть. У нас есть Евангелие на всех языках стран Советского Союза. Нет Евангелия на казахском языке. Вот. Я вижу в этом определенный промысел Божий, безусловно. Вот. Есть тексты, но они не отражают сущности самого Евангелия. Вот. Так, допустим, ряд терминов, которые существуют уже давно в других языках, в том числе вот близкий нам татарский язык, вот, ряд терминов есть, которые вот тоже определение троечности, да, вот Бог, что Бог и Святая Троица, то у нас, к сожалению, вот пока еще, ну, понятное дело, термины особо специфичные, вот, и пока мы не достигнем какого-то единства, вот, единства в определении божественных понятий, вот, то восприятие Евангелия будет несколько не то, которое бы мне хотелось поняли православные жители моего народа. Ну, вообще нужны или не нужны проповеди на казахском? Конечно, почему нет? Почему нет? Ведь та вселенная, которая открывает православие, она не только там, как говорить, только для русских, не только там евреев или для всех, абсолютно для всех. Каково ваше отношение вот к межконфессиональным переходам, когда люди там из одной веры переходят в другую, некоторые там их осуждают за это? Как вообще это трактуется вот с точки зрения православия? Да, есть моменты, когда вот, молодые люди разных вероисповеданий женятся. И, допустим, и у нас в Астане есть примеры. Вот молодая девушка, выходя замуж, сказала, что мы с тобой должны совершить обряд мечети. Вот. И что делать? Ну, конечно, у нас есть прямой запрет в церкви, когда брак совершается без венчания. Да. Но это запрет, конечно, у нас имеется дореволюционный. Вот, когда Россия была единым православным государством, то сейчас у нас нет государственного запрета на, будем говорить, межконфессиональные браки. Вот. Ну, что касается ухода молодых людей из православия, дело такое, что крещение, оно же несмываемо. Вот. И в символе веры мы говорим, исповедуя крещение, восставление грехов. Если человек крещен в младенчестве или в позднем возрасте и потом уходит от Христа, то, конечно, сам Христос ждет его покаяния. Вот, по примеру, тех 99 овец ради одной овцы пастух оставляет стадо, и когда находит эту заблудшую овцу, вот, то, конечно, все радуются. И ангелы на небесах о каждой такой заблудшей душе. Безусловно, конечно. Сам Бог ждет покаяния этих людей. Единственное, что про себя, от себя могу сказать, мне их жалко. Вот. И когда человек совершает такой, будем говорить, не то что грех, а уход от Христа, вот, безусловно, они ощущают вот, Адамово чувство богооставленности. Вот сам Христос в одних из слов на кресте, он сказал: «Элои, Элои, лема сававхани», «Боже, Боже, почему же ты меня оставил?» Это слова Адама, когда он почувствовал себя богооставленным.
Вот это он передал слова, сам Христос, страдая на кресте за нас с вами, вот, перед смертью сказал эти слова. Поэтому у таких людей они подспудно ощущают то, что, несмотря на то, что они предают, они чувствуют эту богоставленность, безусловно. И мне приходилось с ними общаться. А что для этого? Да нет, ну, в общем-то, у нас нет особого такого в наше время. Просто человек должен прийти покаяться. Вот, покаяться в том, что он совершал какие-то действия, какие-то молитвы совершал в иных конфессиях, вот, и впредь не совершать их. Конечно, Христос примет такого человека, который кается в этом. Вот вопрос, который образовался во время подготовки этого интервью. Вот я сейчас с непокрытой головой, с точки зрения православия, это допустимо и в каких случаях? Да, я приведу пример, что одна женщина в Алма-Ате, вот, давно-давно еще, в 80-е годы, вот, вошла в короткой юбочке и без платка, вот, ее побили на пороге храма и выгнали, понятно, пожилые люди. Но я считаю, это неприемлемо. Вот, и наши священники тоже вот говорят прихожанам, что вот зашел первый человек раз, но он ничего не знает. Пусть она зайдет, пусть он зайдет в шортиках, пусть она зайдет без покрытой головой, ну, посмотрит. Я сам, будучи некрещенным, на всесоюзной конференции, все-таки это проект, вот нас повезли в Сергиево-Троицкую лавру, я заходил, вот я покурил вон там у входа в храм, зашел в храм, от меня разило табаком, вот, но, конечно, и видя замечательные коры Андрея Рублева вот, в Свято-Троицком храме в лавре, я, конечно, вот было первое прикосновение к самому Богу. Я стал понимать, что я что-то сделал неправильно, покурить перед храмом. Представляете, курить возле храма. Ну, кощунство, однако, я же его сам совершал, к сожалению. Вот. Поэтому ничего страшного. Зайдет, осознает человек. Ну, ваше интервью, это тут, понятное дело, тоже издержки профессии. Можно, да? Конечно, Один раз можно. Конечно, да. Как вы относитесь сейчас в век информационных технологий, интернета? Что там только нету сейчас, да, и доступ открыт у всех. И вот как вы относитесь к... Ну, как бывший программер, я прекрасно понимаю, что это как нож, он может быть и как орудие вот, преступления, так и хирургический скальпель, то же самое здесь. Вот. Безусловно, если человек хочет найти крупицу, он находит. У нас есть сайт, вот сайт Семиречья православного, в нашей епархии есть сайт уже. Многие храмы имеют свои сайты. Я приветствую такое дело. Но в то же время есть у нас и достаточно много программ, передач или иной направленности, которые направлены на то, чтобы нас с вами отвлечь от православия. Вот. Конечно, я сам тоже пользователь, но не такой интенсивный, как хотелось бы, конечно, ввиду определенных моментов своей занятости, как сельского жителя. Вот. И советую всем все-таки искать зерна, искать такие добрые зерна тех, той кучи плевел, в котором они произрастают. В том числе, я думаю, и наше интервью, я думаю, все-таки будет тем добрым зерном, которое может запасть нашим будущим прихожанам, жителям православным. Наша задача, безусловно, и ваша в данном случае здесь тоже, донести до людей, что мы не костные. Вот. И если есть интернет, то мы его тоже используем. Мы сами пользуемся WhatsApp, вот, когда надо что-то передать и в нашу группу. Наш храм имеет тоже свою группу. Безусловно, мы должны использовать все это в положительных началах. Сейчас у каждого есть доступ что-то написать в комментарии, и очень часто люди не выбирают выражения, там пишут очень оскорбительные вещи. Что вы им скажете? Нет, ну в данном случае вот, ну, просто не обращать внимания. Конечно, реакция могут у каждого разные, в том числе неадекватное восприятие, особенно от нас, священства.
Вот, и идет вообще целенаправленная атака. И посмотрите, сколько вот анекдотов там про священников, там ну, нет ни одной плохой истории про раввина, да, вот интересно, да? Нет ни одной плохой истории, нет. Вот, и нам, священникам, надо быть тщательным в выражениях, в тех или иных действиях. Вот, и помню, что вот у меня случай такой был, что давно-давно, когда вот в Астане мы решили отдохнуть с супругой, поехали на Боровое. Я иду там в плавках и, как говорится, в совершенно свободном виде ко мне подходит брать благословение. Да. Конечно, я дал бы благословение, но и супруга сказала мне: ты не расслабляйся, ты же все равно, даже вот в плавках все равно я священник. Поэтому, конечно, нам надо быть более так взвешенными в своих поступках, действиях, выражениях. Безусловно, безусловно. Ну а на реакции тех людей, ну это их право выбора высказывать положительные мнения, негативные. Дело такое, как говорится, собака лает, караван идет. Спасибо большое вам за открытую беседу. Благословение вам, благословение нашим слушателям.